Слава Богу, братья и сестры. Мы уже утром имели служение, уже было сказано, друзья, кто был, кто не был, но кто был, мы видим, что и там была над нами рука Божья. Слава Богу нашему. Слава Богу, братья и сестры. Слава Богу. Слава Богу. Друзья, я думаю, что Бог знает, когда послать дождь большой, и когда послать маленький, и когда вообще не послать. Бог знает. Братья и сестры, я тоже смотрю, на служение, которое было утром, съезжались, был дождь. Началось служение, прекратился, так чуть-чуть покапал. Капал, капал, но дождя не было. Когда прошло крещение, ну то не было, я говорю тем, кто не был. Когда прошло крещение, вышли уже с воды, все переоделись, брат Пан начал заканчивать служение, и начало начать чуть-чуть дождь, больше-больше. Помолились, и пошел дождь. Слава Богу! Друзья, все в руке Божьей. Благословен наш Господь. Друзья, мы имеем следующее служение. И было сказано за это служение, друзья, уже раз заранее. Мы пришли, чтобы сегодня вспомнить смерть и страдания Господа нашего Иисуса Христа. Друзья, мы пришли, чтобы вспомнить Голгофу. Братья и сестры, мы пришли, чтобы сегодня быть в этом служении для того, чтобы, как Писание говорит, чтобы нам иметь жизнь. Друзья, я хотел бы, чтобы наше внимание мы обратили именно на Священное Писание, а особенно на Господа нашего, Иисуса Христа. Если бы не Господь был с нами. Есть псалом такой э, в псалтере, ⁇ Если бы не Господь был с нами, но с нами был Господь до этого места ⁇ Братья и сестры, и мы знаем Господа нашего Иисуса Христа, мы знаем Его пришествие на эту землю, и мы знаем, друзья, цель Его пришествия на эту землю, чтобы спасти грешников, чтобы нас спасти. Друзья мои, я хотел бы именно внимание наше обратить на то, где говорится евреям 12 главе, написано есть такой стих, третий стих, евреям 12:3: 3. «Помыслите о претерпевшем такое над собою поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь, не ослабеть душами вашими». Помыслите, Братья и сестры, прежде чем мы будем э, протягивать наши руки к святыне, к телу и крови Господней, давайте мы будем помышлять. Помышлять о Иисусе Христе, о Сыне Божьем, братья и сестры, о том, что, как Библия говорит, что в Нем не было греха. В Нем не было греха. В Нем Он э, умер не за свои грехи, братья и сестры. В Нем не было греха и не было лести в устах Его. Братья и сестры, но однако же Он умер. И умер за наши грехи. Слава ему. Умер за наши грехи и умер ради нашего спасения. Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание. Друзья, и Библия говорит, какое поругание он претерпел. Какой путь прошел Иисус Христос на этой земле. Написано, братья и сестры Луки, 23 глава. Написано такие слова, именно когда там Пилат уже судил Иисуса Христа, и Пилат судил, и Пилат искал, и все обвиняли, искал вины, но Пилат сказал: Я не нахожу в Нем никакой вины достойной смерти. Я не нахожу в Нем никакой вины достойной смерти. Но перевосвященника и фарисеи не написано, что все усиленно обвиняли его, но Пилат не нашел ничего в нем достойной смерти. И мы видим, что дальше Пилат отправляет Иисуса Христа к Ироду. И когда Христа привели к Ироду, написано, что Ирод, насмеявшись над ним, уничижил его, уничижил, насмеявшись над ним, и обратно отослал Пилату. Братья и сестры, и я читаю это место, Луки 23 глава, 14 стих. «Сказал им, вы привели ко мне человека сего, как развращающего народ. И вот я при вас исследовал его, и не нашел человека сего виновным ни в чем в том, в чем вы обвиняете его. И Ирод также, ибо я посылал, посылал его к нему» и ничего не найдено в нем достойного смерти. И так, наказав его, отпущу. Наказав его, отпущу. Пропускай, 21 стих. Но они кричали, распни, распни его. Нету вины, один исследовал, трое исследовал. Нету вины достойной смерти. Они кричат, распни его. Распни, распни его. И дальше написано. Он, он третий раз сказал им, какое же зло, зло, сделал он, ничего, ничего достойного смерти не нашел в нем. И так, наказав его, отпущу. Но они продолжали с великим криком требовать, что он был распят, и превозмог крик их и первосвященников. И Пилат решил быть по прошению их. І відпустив їм посадженого за возмущение і убийство в темницю, яку вони просили, а придав в їх волю. І коли повели його, захватив некое Симона з поля, возложили на нього крест, Чтоб за Ісусом. І йшло за ним велике множество народу і женщин, які плакали і ридали о Нем. Иисус же, обратившись к ним, сказал, «Щеры Иерусалимские, не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших». Братья и сестры исследовали Иисуса Христа, не было в нем вины. Друзья, но ну мы видим, что крик пресвященников, крик народа, всех тех, которые стояли там, всех, которые там были, на этом зрелище, друзья, все они кричали «Распни!» распни его, достоин смерти, распни его. Друзья, Библия говорит, что крик их, народа, первосвященников, он превозмог. И Пилат решил быть по их прошению. Братья и сестры, но мы знаем и другое, что в этом была воля Божия. Он был праведник, умер за неправедных. Он был, братья и сестры, страдал для того, чтобы мы не страдали. Он умер для того, чтобы мы жили, слава Богу нашему братья и сестры, давайте мы будем об этом помышлять. Он праведник, он Сын Божий, он Господь, он Царь царей. Друзья мои, и претерпел такое поругание, такое уничижение. Друзья, мы знаем, что и дальше, я просто не читаю, мы знаем, что когда его вели на Голгофу, он падал под этим крестом изнемогший, падал под этим крестом. И псалом есть, бичом был поднят и снова шел. Бичом били, поднимали его. Он поднимался и снова шел, и шел на Голгофу. Шел для того, чтобы на том кресте, который он нес, чтобы пригвозить наши грехи, чтобы освободить нас, чтобы спасти нас, благословен наш Господь. Благодарение Богу нашему, друзья, за великий подвиг его Голгофы. И когда привели, написано его уже на Голгофу, привели на Голгофу. И когда уже его распили, братья и сестры, и мы знаем, что он там, я не считаю это место, мы знаем, что Иисус возопил голосом, возвал к Отцу и говорит, Боже мой, Боже мой, для чего ты оставил меня? Боже мой, Боже мой, для чего ты оставил меня? Братья и сестры, он был оставлен, чтобы мы не были оставлены. Он страдал, чтобы мы не страдали. Он умер, чтобы мы жили. Слава Ему! Друзья мои, я хотел бы, знаете, еще наше внимание обратить на некоторые места Писания, слыша эти слова и зная всю жизнь Иисуса Христа, зная Его страдания, в Псалме втором написано есть такие слова. «Почтите Сына, почтите сына. Почтите сына, чтобы вам не погибнуть пути вашим, ибо гнев его возгорится вскоре. Почтите Сына. Друзья, мы пришли в сегодняшний день, чтобы почтить смерть Сына Божьего Иисуса Христа. И не только почтить, друзья мои, но чтобы иметь, иметь, участие в вечере Господней и чтобы нам, братья и сестры, иметь жизнь и спасение. Да благословит нас Господь. Друзья, написано еще, прочитаю, место Писания, где Малахии написано в первой главе, и шестой стих написано такие слова. «Сын чтит Отца и раб Господина своего. Если я Отец, то где почтение ко мне? И если я Господь, то где благоговение предо мною?» Друзья, если я Отец, то где почтение ко мне? Бог говорит израильскому народу. И если я Бог, то где благоговение передо мною? Друзья, я хотел бы, чтобы мы сегодня стояли пред лицем Господним, почтение Сына Божия, почтение Бога Отца, друзья, и благоговение пред лицем Господним. Особенно, когда мы будем протягивать руку нашу к святыне, друзья, чтобы нам в страхе Господнем совершать это служение. Благоговение, почтение, почтите Сына, чтобы Он не прогневался на вас. Братья и сестры, я хотел бы еще, знаете, место Писания напомнить такое, 13 глава евреям написано такое слово, 10 стих, евреям 13:10: Мы имеем жертвенник, от которого не имеют права питаться служащие скинии. Братья и сестры, мы имеем жертвенник. Какой мы имеем жертвенник? Друзья, мы знаем, что Иисус Христос, Он принес Себя в жертву на Голгофе. Мы знаем, что Иисус Христос, Он умер за наши грехи. Это наш жертвенник. Это жертва, которая была принесена за нас. Это Иисус Христос. Друзья, и Библия говорит о том, что мы имеем этот жертвенник. Мы имеем право питаться от этого жертвенника. Друзья, когда мы приходим в Голгофе, что мы имеем? Мы имеем прощение грехов. Братья и сестры, мы имеем прощение грехов, мы имеем спасение. Друзі, через жертву Господа нашого Ісуса Христа, друзі, ми ймемо прощення і спасення. Через, ми читаємо Пророка Ісаї, там написано такі слова. Ранами Його ми исцелились. ми получаємо от. Ж... От голгофської жертви от, через Ісуса Христа ми получаємо прощення гріхів, ми получаємо спасіння, ми получаємо исцеление, друзі, ми получаємо благодать от Господа. Браті і сестри, ми имеем жертвенник, і через цей жертвенник ми имеем жизнь вечную. Слава Богу нашему. Друзі, ми должны сьогодні благодарить за эту жертву, яку Господь Ісус. принес себя в жертву. Друзья, это жертвенник, это жертва, она для нас. Она для нас. Мы знаем, что мир этой жертвой, он не имеет ничего общего, пока они не покаятся. Но мы имеем право, слава Богу нашему, это наш Господь, это наша жертва, это Он умер, это Он воскрес, это Он вознесся во славе, это Он приготовил новое небо и новую землю и новый Иерусалим для своего народа. Слава Богу нашему! Братья и сестры, как мы сегодня должны за это благодарить нашего Господа. Пусть Бог нас В этом благословит, и я хочу прочитать еще место Священного Писания, когда мы все, всегда читаем это место, когда Иисус Христос был со Своими учениками и перед Своими страданиями, когда Он совершал та же вечерю Господню, написано 13 глава Евангелия, от я прочитаю это место, и мы будем молиться Господу, перед праздником Пасхи. Иисус, зная, что пришел час Его, перейти от мира с Его к Отцу, явил делом, что возлюбил своих сущих в мире, до конца возлюбил их. И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуде Симону и Скариоту предать его, Иисус, зная, что Отец все отдал в руки его, и что он от Бога и шел, и от Богу отходит, устал с вечери, снял с себя в верхнюю одежду и взял полотенце, припоясался. Потом лил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и отирать полотенцем, которым был припоясан. Потом подходит Симону Петру и тот говорит ему, Господи, тебе ли умывать мои ноги? Иисус сказал ему в ответ что я делаю, теперь ты не знаешь, а уразумеешь после. Петр говорит ему, не умоешь ног моих вовек. Иисус отвечал ему, если не умою тебя, не имеешь счастья со мною. Симон Петр говорит ему, Господи, не только ноги мои, но и руки, и голову. Иисус говорит ему, омытому нужно только ноги умыть потому что чист весь и вы чисты, но не все. Ибо знал он предателя своего, потому и сказал, не все вы чисты. Когда же умыл ноги им и многие, и надел одежду свою, то возлегший опять сказал им, знаете ли, что я сделал вам? Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, ибо я точно то, Итак, если я, Господь и Учитель, и умыл ноги вам, то вы должны умывать ноги друг другу. Ибо я дал вам пример, чтобы вы делали то же, что я сделал вам. Истину, истину говорю вам. Раб не больше Господина своего, и посланник не больше пославшего Его. Если это знаете, блаженны, когда исполняете». Братья и сестры, это все то, этот пример Христос показал Своим ученикам перед Своими страданиями. Друзья, мало того, что Он был презрен, умолен, муж скорбей, изведавший болезни, презираем, уничижен, наказуем, наказуем за наши грехи, друзья. Мало того, друзья, но Он перед Своими учениками, мы видим, что Он делает, Господь. Бог, Сын Божий, Царь Царей, написано, что смирил себя. Смирил себя, взял умывальницу, влил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам своим. И мы видим, что подходит к Симону Петру, и тот говорит, «Тебе ли умывать мои ноги? Не умоешь ног моих вовек». Братья и сестры, мы видим, что будучи Господом, Сыном Божьим, он, не, он смирился, друзья, для, дабы перед, перед своим творением и умывает ноги ученикам. Петр не хочет, но Иисус говорит, если не умою, тебя не имеешь части со мною. И дальше Христос говорит, что «И я дал пример вам, чтобы вы делали то же, что я сделал вам». Братья и сестры, пусть нас Господь благословит. Пусть нас Бог благословит и в этом служении. И, дай, и да, давайте мы поклонимся Богу нашему. Я вспоминаю еще место Писания, где написано также, я прочитаю этот стих, когда Бог вводит Иисуса Христа во Вселенную. Это написано евреям. Первая глава, то написано такие слова. Шестой стих, первая глава евреям. Также и когда вводит первородного во вселенную, говорит: и да поклонятся ему все ангелы Божьи. Братья и сестры, все ангелы Божьи поклоняются ему, Сыну Божию Иисусу Христу. А нам что делать? Ангелы на небе поклоняются ему. Давайте мы вместе с ангелами Божьим. Поклонимся Ему и воздадим Ему славу. Аминь.